Да. Вот, смотри. Делаем. Корпус. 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 Корпус, смотри. Ты сам корпус просто. Мне уже Резко. так смотрю. Резко. Мне бы еще научиться в другую сторону. Ничего. В одну, в другую, ничего страшного. Тебе главное вот взять бы и корпус. Вот тебе надо делать вот это упражнение. Вот это. Ну, помнишь, размерочное. Вот. Пукал? Вот. Корпус берешь и полностью как-то, а в другую сторону, наоборот, так корпус демонстрируешь. Вот, в одну сторону, в другую. В одну, в другую. То есть, в одну сначала, а в другую уже тебе надо перевернуть и тоже так же корпусом вот стараться. Видишь, у меня не получается. Вот. В одну-то с корпусом ничего вроде. Сложно. Мне сложно. Привыкнешь. Вот. Слышишь? Маленький, но звук. Да. Представь, шашка, это продолжение руки. Ты ее взял, это как удлинилось у тебя. Ну вот я как раз, помните, Вадим Александрович, когда я вот с левой руки, Да. вот отсюда у меня и получается слегка. Вот ты взял как продолжение руки. Вот как всегда, помните, похвастался, когда Ничего. попал 20 метров. Ничего. И после этого не Смотри, попадал. смотри. Представил, что это продолжение руки. Взял, кисть, смотри, не ходит. Что забудем на руки, но что-то метание. Она у меня так не ходит. Вот. Медленно. Попробуй медленно и услышишь. Давай. А ты подписался на канал?